Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! Добрый вечер. Здравствуйте. Вы меня постоянно перелистываете. но- Бывает, рулетка перелистывает. А мы, по-моему, с вами разговаривали, да, уже? Если честно, не помню. Извините. Ну, я родом с Ташкента, живу в Англии 25 лет, и я сапожник. О, классно, хорошая профессия. Ну да. Вот я сам дизайнер, вот такие сапоги делаю. Круто. А правда говорят, что сапожник без сапог? Правда, да, правда. Вот такие я мужские делаю, братан, на заказ. А сам я хожу в кроссовках, люблю кроссовки. Вот смотри, видишь, это чисто английский, это Oxford style. Вот эти дырочки, все вручную, я сам шью. Смотри, кожаная подошва, Меня Петр зовут, братан. И видишь, у меня даже клеймо. Свое именное клеймо. А вот сколько стоит, допустим, вот если у вас вот так заказать сапоги? 800, туфли 800 фунтов, туфли. Это, знаешь, для Англии это недорого. Если ты в Google, вот войди в Google, напиши handmade shoes made to measure London. Минимум 1000. Минимум 1000 будет. А у меня я вот что-то 800. дешево делаете. Что так дешево делаете? Братан, я уже, знаешь, я давно закрыл свой бизнес. Я его открыл, когда была Олимпиада в 2012 году. Вот у меня до сих пор еще, видишь, осталось это, И я вот, Олимпиада кончилась, я 4 года еще поработал. Просто понимаешь, в Англии, вот если ты работаешь на себя, это по-английски self-employed. Это как по патенту. У тебя будет минимальная пенсия. Ты должен сам себе как бы накопительную. Ты же бизнесмен. И тебе, знаешь, вот если... в натуре, в банке ты должен доказать, что ты не обанкротишься, понимаешь, там. Если кредит там брать, это там тяжело. А я вот сейчас работаю на ортопедическом факторе, я инвалидов обуваю, понимаешь? Это вообще благое дело. Вот я, представляешь, вот я на этой факторе работаю. Вот этот большой башмак, я его сделал, Это как реклама для рекламы? Это это вот видишь, на нем написано 120 лет. Это предприятию 120 лет было. И они думали, я им говорю, давай я вам сделаю. Вот такие, я вот, знаешь, с фанатом, я живу в Шеффилде, Шеффилд. Знаешь, это Шеффилд Юнайтед, клуб футбольный. Понял. А в Лондоне я делал Челси, я рядом с Челси жил, понял? Я вот для Челси делал. Жене Абрамовича я ремонт делал, братан, Ух ты. А сейчас я вот такие, вот смотри, вот видишь, инвалидов вот такие, вот ноги кривые, да, вот, это надо понимать, да, когда даже делают. Потом вот такая пара, вот видишь. Помнишь песня? Одна нога была, другой короче. Вот видишь, это один клиент. Вот левая, правая нога, видишь, вот на такой, она вот, у меня во дворе такой же тоже паренек живет, тоже у него такие там. Братан, так что вот такой вот сапожник, он в любой стране мира найдет работу. Согласен. А вы чем занимаетесь? Да я так гайки кручу, когда-никогда. Машины ремонтирую. Машины все на колесах. А в Англии тоже, братан, вот знаешь, вот в Англии. Я когда сюда приехал, первую машину я купил за 150 фунтов. Полгодика покатался еще там у меня с двигателем, заезжаю на, как у них гараж это, на сервис. Они мне, ты знаешь, ремонт какой дорогой в Англии, братан, да, вот на машине, Там, колесо, если проколол колесо, 20 фунтов. Вот, заплатку поставить, нифига себе в натуре, И поэтому после этого я сейчас беру только новые машины. Зато я знаю, 5 лет я туда не лазю, Я вот Toyota, мне Toyota нравится, Toyota это вечный автомобиль. Во, молодец, правильно. А я в натуре, вот последняя у меня Toyota была CHR, классная, дизайн такой. Знаешь, почему я ее поменял? Бензин дорогой у нас, братан, их с каждым днем растет и растет. А я сейчас взял, последний у меня Ярус Кросс, рубить 3-цилиндровые. 1500. У меня бак 30 литров. Вот смотри, 30 литров бак, я за него плачу 40 фунтов.
А насколько хватает бака вот так вот, если кататься? Братан, ровно 500 миль. Миль. Ну, нормально. Вот смотри, 100 миль это 160 километров. Это почти что 900 километров в натуре, да. Это, да, я раньше не верил, 3 литра на 100 километров. Вот в натуре так и получается, но... Ну, классно, классно. А вот, вот как это, у ковбоев вот эти казаки шили когда-нибудь? Да, ковбойский, да, скошенный каблук. И знаешь, вот у меня тоже есть эта фотография, видишь, вот у меня на этом сапоге я вот это, ну это вот смотри, вот видишь, вот здесь вот я английское там я там орел, там надо вышивать. Я вот голенище, я его раз, ну сначала нарисую, и там тройным швом это все надо, знаешь, долго. Ну, я люблю шить, я, знаешь, в натуре, ковбойский. Да, вот тоже скошенный каблучок, кожаная подошва, супинатор такой, да. Ну, делал. Ну, пары-три всего лишь, мало такие это. Ну, они сложные, да. Ну, за них я 1500 взял. 1500 я, братан. Ну, конечно. А у вас это из поколения в поколение, или вы первый вот это? Вау, братан, да. У меня папа сапожник, у меня дедушка сапожник. И у меня прадедушка сапожник. Его рубить в 27-м году мои предки Сибири. Моего прадедушку раскулачили. Видишь ли, кулак он был. А у него коровы были. Естественно, если у тебя коровы, ты их когда убиваешь, шкуры выделываешь. И мне бабушка рассказывала, она когда увидела, я обувью занялся. Она говорит, ну ты весь прадеда. Рубить Омская губерния, у него очередь была. Ну он такие вот делал сапоги яловые. Ну тогда, помнишь, ну, это еще до революции, это 1890-й, 1880-й. Он вот такие сапоги, что Омская губерния, к нему приезжали, заказывали сапоги, а он делал сапоги, видишь, вот смотри, здесь голенище, видишь, она такая, а он делал, знаешь, там между подкладкой и кожей еще специальный там делал, ну, все, она как вот офицерские, еще она держит форму такую, но... Ну, классно. Так что это у меня, да, в крови, братан, но... Понял. Ну, классно, хорошее увлечение, хорошая профессия. И у меня сейчас мечта, братан, до пенсии доработать и в Россию ехать. И у меня там внуки, я хочу внуков, надо передать свое дело кому-то, понимаешь? Я раньше был сильно расстроен, у меня жена родила 3 дочек. Вот старшая дочка у меня живет в Канаде, средняя дочка, они 7 лет назад мой дом в Ташкенте продали. У меня хороший дом был в Ташкенте, двухэтажный, с бассейном. Ну, понимаешь, сапожник. Я при Горбачеве открыл кооператив по изготовлению обуви. В 1989 году я уже легально был миллионером. По советским меркам, да, в натуре. Но все было заработано, все легально, я налоги платил. Я понимаю. Ну, просто потом я вовремя закрыл, понимаешь, его. Ну... И я вот дом хороший построил. Вот моя дочка продала, она сейчас в Москве живет. И у меня 4 внука в Москве. Во, а есть кому знания передавать. О, братан, у меня мечта, вот у нас 67 лет, до пенсии доработать, получить, блин, этого двуглавого орла паспорт, и только Россия меня спасет. Потому что, братан, я русский, я чемпион Советского Союза по гребле на байдарках, понимаешь? Достойно. Я мастер спорта СССР, у меня есть книжка, значок, все дела. А вот до пенсии сколько осталось, чтобы пенсию получить? 5 лет. У нас 67 лет на пенсию. Обалденно. Да, в натуре. И вот англичане, они меня бесят. Помнишь, в прошлом году во Франции забастовки? Им 64 года подняли, они бастовать начали. А англики, раньше им 65 было, на 2 года подняли. 0 эмоций, все как это. Алло, а что вы такие смирненькие? А потому что, видишь, они даже премьер-министры, они не выбирают. Они вот в натуре, там у них вот за партии голосуют, а потом уже там это, ну, ну понятно. Ладненько. Пожелаю вам мира, добра. Мы русские, с нами Бог, мы победим. Интересно, могу с вами ролик выставить у себя на канале? Не понял. Ролик могу с вами выставить у себя на канале? У меня свой канал на ютубе небольшой. Вау, конечно, да. Ну. А меня уже выставляли, я Сергеем Разумовским блин. А я даже вот Сергей Разумовский, вот такой мужик, бля, ну умный такой. И я с ним тоже, а я не знал, что он меня пишет, понял? И знаешь, ролик он назвал «Братан». Ну да, я вот такой, ну, братан, ну как в армии мы научились, братан, брателло, да. Ну, класс. Нет, конечно, мы русские, с нами Бог. Если что, у меня канал называется «Таежник я». Вау, таежник, так. Таежник пробил я.
Ну, дефис. Пробил? Пробил Ну, я. палочка и я. О, братан, подпишусь. А ты даже, Мира похож добра. ты даже похож на таежника. Я 17 лет прожил за полярным кругом, поэтому... Вау. А, не в Нягане? Я в Нягань ездил продавать свою обувь. Не-не-не. Ну, Я Нягань, туда. Нижневартовск, это рядом там. Не, я туда, где Микон, Верхоянск, полюс холода, я там. Вау, да ты чё, блин. Ну, я там родился, Тудра. так получилось. Ну, не, а что, надо везде побывать. Я помню, я с Ташкента приехал в Нягань продавать обувь. Это я в марте выехал, а в Нягане минус 30. Я нифига себе, вот, узбек, а я еще так оделся. Ну, я сначала торговал, мы Ташкент, Тюмень прилетели, я в Тюмени торговал. И один мужик говорит, ты с твоими сапогами в Нягань, там нефтяники, сразу у тебя все купят. Ну, А да. что, поехать в Нягань, я из Тюмени сначала до Свердловска, потом сел на поезд, и Нижний Тагил, Серов, и я еду, вау, там зона, и смотрю, снега все больше, больше, и он там и не таял. Рубись, и вот в марте месяце, в конце марта я в Нягань приезжаю, вау, а там минус 27, понял? Не, ну да, там нефтяники обалдели. Ты как здесь оказался, с Ташкента? Ну давай, Ладненько. братан. Побегу мира, Спасибо. добра, здоровья. Спасибо за Чтобы разговор. все ваши мечты, все ваши чаяния сбылись. Я Чтоб русский, для меня только Россия, меня Россия спасет. Чтобы передали свой опыт внукам. Всего хорошего. Внуков, спасибо, до свидания. Всего хорошего. Если что,